Друзья, здравствуйте, меня зовут Наталья. Вы на канале Прогулки по Харькову. Сегодня очередная попытка найти пролески. Я приехала сейчас на Мемориал Славы. Я тут не была 100 лет. Немножко пройдусь, погуляю, вам покажу это место в конце марта, как это все выглядит. И хочу найти пролески. Сегодня хорошая погода, у нас тепло, светит солнце. Этот мемориальный комплекс посвящен победе во Второй мировой войне. И каждый год, 9 мая, ну так было раньше, по крайней мере, здесь проходили общегородские мероприятия. Вот. Ну, я тут бывала крайне редко, как, наверное, большинство харьковчан. Во-первых, далеко ехать, вот, добираться сюда не очень просто, вот, первое. Ну, а второе, то, что как-то это место вспоминается на День Победы, 9 мая. Вот, в остальные дни особо оно и не вспоминается. Ну, собственно говоря, что здесь можно посмотреть, это орудия времен Второй мировой войны, вот, и мемориальные памятники, объекты, скажем так. В конце аллеи находится памятник матери-героини. Раньше там стучало сердце. Не знаю, что сейчас. Немножко ближе подойдем, посмотрим. И будем знать точно, оно включено сейчас или нет. Людей здесь абсолютно нет, вообще никого. Ну, собственно говоря, и понятно, это будний день. Что здесь делать? Вот, ну, гулять приятно, потому что хорошая погода. Вот я хотела снять видео с пролесками буквально на днях. Недавно ездила в поселок Бабаи, церковь архистратига Михаила. Вот, и рядышком лес, я знаю, там есть пролески точно, уже как раз время, они цветут. Но прямо возле церкви пролесков не оказалось. Вот, я ехала на автобусе до Покатиловки и на обратном пути спросила у водителя, есть ли уже пролески в лесу. Он говорит, да, их полно. Вот, но там, где я была, их не оказалось. Здесь, пока я шла, добиралась до этого места, тоже увидела в лесу пролески, но пока не снимала. Немножко пройдемся дальше. И хочу все-таки поискать их здесь, посмотреть. Рвать не буду. Вот, я знаю, что эти цветы занесены в Красную книгу, поэтому, конечно, рвать их не нужно, понятное дело. Ну, а просто посмотрим, погуляем. Насколько я знаю, здесь где-то еще слева должна быть часовенка. Раньше, когда проходили праздники на 9 мая, всегда приглашали ветеранов. Была администрация Харькова, естественно, священники. Был епископ Харьковский и Богодуховский. Вот, когда-то это был Никодим, потом Ануфрий. Вот, поэтому были такие тут настоящие народные гуляния, праздник. Была торжественная часть, потом были другие мероприятия. Ну вот пусто сейчас, да, видите, тут дубовый лес, конечно, дубы очень поздно распускают свою листву, поэтому все очень серое. Вот, только-только начинает зеленеть трава. Ну, вот я уже почти дошла до памятника матери. Вот, и стук сердца, конечно, здесь не слышен. Зато поют птицы вовсю, радуются, потому что тепло, потому что светит солнце. И скоро придет настоящая весна. Для того, чтобы найти пролески, нужно будет идти вглубь леса. Я думаю, что очень далеко я, конечно, идти не буду, но где-то здесь с края, возможно, они и растут.
Раньше на праздники было здесь всегда полно тюльпанов. Небо такое красивое. Видите, как такое тяжелое тучи. И тучи, и солнце. Ну, вот я дошла уже до конца. Часунка. Мы сейчас ближе подойдем, посмотрим, что там. Пусто, никого нет нигде. А раньше тут были таблички, на которых были написаны имена погибших харьковчан. Возможно, слева там, я уже не помню. Давайте подойдем ближе к часовенке. Красиво, когда такое солнце прям глаза слепит. Небо голубое. Трава начинает зеленеть. Вот слева есть список погибших харьковчан. Давайте ближе подойдем, посмотрим. 23 августа, это день города. Это дата, когда Харьков освободили. И вот имена героев, погибших за наш любимый родной город Харьков. Город воинской славы. Ну, наверное, можем подняться. Тут ступенечки. Посмотрим, что тут. Я когда-то очень давно привозила сюда марокканских студентов на экскурсию. Вот. Ну и, честно говоря, они это место не оценили абсолютно. Вот. Я понимаю, почему. Потому что в Марокко не было войны. У них ничего в школе об этом не учат, не рассказывают. Вот. Поэтому они так ничего и не поняли. Тут уже зашли тюльпаны. Видите, целый ряд тюльпанов. А это барельеф. Сюжеты из событий Второй мировой войны. Собственно говоря, наверное, пора уже идти искать пролески в лесу, потому что я именно из-за пролесков сюда приехала. Вот, прошли немного, посмотрели. Нужно будет зайти сейчас вглубь леса. Я думаю, что там они должны наверняка быть. Куча ступенек. Вот я увидела, да, целая голубая поляна. Сейчас я к ней и подойду. Так, тут столько листвы. Надо как-то пролезть через все это. Дойти. Да вот они, видите, полно. Ну, конечно, рвать я ничего не буду. Я их нашла, я довольна. Я рада и счастлива. Да, правда, полно пролесков. Ну, наверное, можно и выходить. Идемте обратно на автобусную остановку. Прогулялись, подышали воздухом. Вот я то, что хотела, то получила. Я нашла пролески. Ну, красивое ж небо сегодня. И небо, и солнце. Так, ну что, все, друзья.
Я буду видео заканчивать. Если было интересно, ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь. И будем дальше по Харькову гулять вместе. До скорых встреч, до свидания. Жду вас на моем канале.